Всем привет, с вами Тим Качалка. Мы сегодня едем в ферму оленя. Все. За ночь столько снега выпало, да, много? Да. Там, наверное, сейчас красиво. Ложишь? Ну, я у вас таком автобусе еду. Да. Да. Здесь Вот нас Снегурочка встречает. Да. Мы чуть это не опоздали. Ждали в другом месте, да, Тима? Не надейтесь поспать, этого не будет. И сегодня, Давай, конечно ремешок. же, все зависит только от вас. Мы с вами будем кормить. Вы взяли с собой корм? Значит, смотрите, олени очень любят морковку и яблочки. Капусту едят так себе. Капусту хорошо едят козы и овцы. Те вообще готовы тоже есть все подряд. Страусы тоже едят хорошо капусту, а вот олени, они гурманы. Конечно же, Мишка ходит косолапый, пчеловод тоже неплохой вариант. Кто ж его знает, на 7 января как копил. Может, ты на друга посмотри, сколько глаз у друга. 2. У кого 3 там? У кого 3 глаза у друга, зовите его, мы ему всем покажем. Ладно, сейчас еще что-нибудь. Кукарекает спросонок, голосистый. Петух. Не уверена уже некоторые, да? Петух или кто? Или... Петух. Ладно. Теперь просто загадулька, просто. Новый год! Хотим мы на работу! Новый год! Хотим мы на учебу! Новый год! Оливье и красилек! Новый год! Отмечать мы будем звонко! Новый год! Новый год! Новый год! Ожидаем все мы чудо! Новый год! Не хотим работать! Новый год! Хотим... Находится на территории Сысерти и Сысертского округа, хотя Полевской тоже относится к Сысертскому округу. Азовгора — это отдельный парк, но тоже говорят, что он вот благодаря Павлу Петровичу Бажову стал знаменит. А что лучше, конфеты или шашлык? Шашлык. А можно и то, и другое. И вместе. Так, давайте еще одну. Вот, расскажите мне, в каких мультиках есть говорящие кони? Ну, давайте хотя бы один, самый популярный. Только приехали, только что. Вы летом же еще были, да? Да, и осенью. Олени чуть подальше. Вау, смотри там какой. Вот бараны. Дай, Подержи. дай я подержу. Приобрели корм. Давай, давай, не бойся. Тима, не бойся, ты чего? Она тоже. Ой. Мама, не отбирайся ты их. Давай, не бойся. Дай. Я сама могу без Ну а чего ты кричишь тогда? Давай, давай. Подожди. Ну чуть поближе. Смотри, он какой большой. Он большой, ну дай большому. Тут. А ну-ка, иди туда. Я боюсь самого. Дай. Подойди поближе. Подойди. Мама, ты давай. Я боюсь. Вот чего здесь бояться? Самый большой я боюсь. Ну, козёночек, Через 2 месяца кролика от нас заберем. Не Да и бойся. Иди. О, там и горка есть. Я на горку хочу. Мы же Мы ледянку же не делаем. Что это, бык? Или кто? Красный не любит. Сможешь их покормить? А мне кажется, нет. Не бойся. Он тебя больше боится, чем ты его. А может кинуть? Не надо. А эти Давай, боятся этих, боятся. чуть повыше. Давай, давай. Еще ближе, да? Понесло, давай еще. Морковку. Пошли вон туда. Там есть что-нибудь? А, да. Вот так вот пройдемся.
Да что мы ледянки не взяли? Ну, может, не знаю, что здесь горка будет. Может, один раз попросим у кого-нибудь. Много снега. О, верблюды. Ой. Я верблюда Не- хочу. А, да. Давай, давай, давай. Идем. Плохо его видно. Какой миленький. А теперь верблюдики. Бери морковку. Олени по горкам бегают. Тима! Тимка, смотри, вот олень. Идем. Тима. Давай, корми оленя. Давай, возьми. Давай, быстренько. Пока не ушел, давай. Давай, подойди, пожалуйста, не бойся. На ладонь положи, дай. Не бойся. На ладонь возьми, положи на ладонь. Ты самого Ма. глянул. Да, держи меня, снимай. Ну он же укусит. Не укуси. Он тебя больше боится, чем ты его. Давай. Не бойся. Положи на ладонь. Не бойся, оставь руку. Смотри. Еще дай, покорми, видишь, это... Оставь руку. Вот все. Молодец. Дай капусту. Какой красивый, да? Да, олень настоящий, только Вон там еще, вон там. Хочешь капусту? Сейчас я... Капусту Вот давай, так, смотри. капусту. Вот так. Как? Капусту так. давай. Дай. Давай. Там еще яки. Вот прямо, да, вот яки. Мишка здесь еще. Да, Мишка. А ну-ка, да я тоже. Я же говорила, Получается, что все троих. мам, пойду Идем морковочку. Ты не бойся, Тима. Мам, смотри, Ага. Давай. Ой, ну что, на меня наезжает он. Ой, не хочет. такие лага у тебя красивые. Как ты их Всё. бросил? Скажи, как ты их бросил? Дай ему морковку, он же хочет. Ладонь. Подожди. Дай еще. Какой я? Обжора. Обжора. Давай другие. Че он такой наглый? Я погладить можно? Осторожно, осторожно, Тима. Какой миленький ты такой. Ну, все, дай ему еще морковки тогда. То он не отстает от тебя, за тобой бегает. Да. Возьми вот эту тоже. Угу, давай. Потому что упал же. Угу, Ой. все, молодец. Нет, нет. Надо заканчивать и Нас пойдем остался покушаем. нету. Кого будешь кормить? Оленя или это? Верблюд. Олени, капуста. Они же не хотят, они морковку любят. Только осторожно. Не хочет. Идем к верблюдам. Ладно, ну куда морковка? И он точно. Тима, ты куда?
Тима как у себя дома среди оленей. Все? Ну дай ему, не играйся. Мама, там еще маленький бык есть. Угу. Я ж даю тебе Ну. морковку. Дай. Ну, Капусту дай ему. капусту. Он уже все обиделся. Иди, не бойся. Слишком долго отдаешь. Вкусно ведь. Вы что, на? Давай, давай, иди, иди. Маленький пришел, то вот точно. О, Все обидели. а эти тут Да, я тебе даю уже. Ты ж я сейчас тебя покормлю. Как они? Пойдем козлят кормить. Ой, не берут и выплевывают. Не хотят? Нет. Смотри там, какой красивый. Да? Такие звуки у тебя. Дай ей морковку или А у него такое челочка. Теперь его тебе подходит. Я вдаю На. Смотри, давай ему, бедный, рвется. Все, мало и мало ему. Ты что его гоняешь? Там такая была. Такой миленький. На. На. Я белый. На. Такие обжоры. Обжорочки. Тянется, такой тянется. Немало. А как ты потом вылезешь? Шашлык кушать. Так, доски лыжи все? Да. Тима, не бойся. Угу. Там еще есть. Нет, она в снегу роется. Свинка, где твои глаза? Рядом, где ее глаза? Смотри, он какой жирненький. Идем дальше, Тима. Осторожно только, Тима.
На ладонь, Тима. Отпустил. Резко. Так что надо вот так. На ладонь. С ладони корми. Я если что... Вот, я же говорила, вот. Угу. Сам. Положу, стучи. Тихо, сейчас Давай положим. Кабан. Ой, мама. Это там. Да. А где площадка? Мама. Рогачик. Просится, что мы погладили. Да. Когда станут взрослые, хочу с ними собраться. М. Идем на озеро Иткуль. Все, дошли. Вау, красота. Ой. Пойдем. Вот на рыбалку пришли. Лодки поставили. Чё все ушли? Красиво, да, Тима? Красота. Сейчас будете играть. Только где они? Там впереди. Не знаю, куда их идешь. А, вот они. Ой-ой. Слишком много снега, ходить невозможно. Подожди пока. Раз. Тут уже много, наверное. Туда немножко выше все поднимаемся. Ну что, мало-то вот. Пойдемте сюда. А, 6. Раз. Да ты без тебя, видишь, уже никак не складывается. Все. Итак, друзья, вы в этой команде? Все встаем, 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 встаем. Давайте, во-первых, придумаем быстренько название. Так. Так, вот ты с папой будешь вот эту игрушечку делать. И надо вернуться. Закрепить мишуру, закрепить. Бегом, бегом, передать следующий. Беги, беги. На пальчики елочку надевай. Давай, давай, Тима. Елочку, следующий бежит, бегом, бегом. Украшаем елочки, наши елочки, ножки-выдохни. Давай, давай. Назад. Давай быстрее, быстрее. Мешки на вырос. Давай. Все, давай другому передавай. игра кальмаров. Да! Да! А ты же тоже должен.
Тима! Тихо, осторожно. Смотри-ка, подбирается. Сокровище, лед. О, мама. Осторожно. Это что там? Лед, конечно. Лед. Во. Вот это находка. Раз, два, три, четыре, пять. Не знаю. Не получается. Шесть. Я забуду. И без фари на дождь, просто шагаем дальше. Знаю, все будет лучше, все остальное пускай. Еще. Угу. Все, едем домой, день закончен. Сегодня все плясали? Да. Загадки все отгадывали? Я же сказала, у меня есть конфета, я же Снегурочка. Всем сладкая конфета! Дали такую карту и наклейку. Сегодня мы были на оленей ферме. Найди и наклей. На. Наклей. И нам будут так давать. Угу. Снегурочка нам дала еще конфеты. Очень интересная пещера, интересная Да. природа. Опять к вопросу. У нас уже есть Погулять, в снегу поваляться, одна гроты наклейка. поисследовать. Ну и сама пещера достойна внимания. Маршрут легкий. Ферма совмещена, по-моему, с Уральским Марсом.